Всем привет, мои милые, дорогие, драгоценные рыбки. Мои золотые рыбки. Я рада быть с вами снова. Прошел трудный период определенный в моей жизни, и я рада, что ничего не изменилось в наших с вами отношениях. Вы по-прежнему со мной, а я все это время жила мыслью выхода на канал. Наконец-то свершилась моя мечта. Я с вами. Благодарю всех своих друзей, которые в этом поучаствовали. И сегодня мы с вами посмотрим расклад «Ветер перемен» на сентябрь 2022 года. Ветер перемен не всегда приносит плохое, но всегда любой ветер приносит только изменения, перемены, только к лучшему. Поверьте, мои хорошие. В любом случае мы проверяемся на стойкость, на любовь, на свет в своей душе. И этот цвет сохранился. Я очень вас всех люблю. Смотрим. Сентябрь 2022 года. Рыбки для вас. Общий настрой месяца. Ой, паж жезлов. Я вообще люблю пажи. Это значит начало. Это значит что-то яркое, свежее, новое, открытое. Вы нашли место силы. Вы знаете, что здесь в дальнейшем будет город-сад. Обновляете, начинаете учиться, работать. Новые отношения, новая энергия, новая мощь, которая у каждого из вас есть в вашей душе. Вы очень мощные, вы очень духовные. И эта духовность, это и есть ваша сила, которую держит этот паж. Милые мои рыбки. Ну, скажу вам так. Месяц, когда вы будете что-то обновлять в своей жизни. Посмотрим, что же отношения. Великолепная карта «Отшельник». Несмотря на ограничения, несмотря на сложности, на холод снаружи, вы несете свет своей души, вы встречаете таких же людей около себя, высокодуховных. Вы находите возможность отдать этот свет миру, осветить людям путь своими советами, преподаванием. Вы будете делиться своим опытом. Да, может быть, сложно будет преодолеть препятствия пространства и встретиться со своими партнерами такими волшебными. Но эта встреча будет вам того стоить, милые рыбки. Вы очень многое узнаете, познаете. И вот этот волшебный ваш такой партнер, который к вам идет, он несет вам очень много информации, очень много света. И вы сможете поделиться с ним. И научиться, как сохранить этот свет еще больше. Потому что вас очень трудно научить 12-й дом гороскопа. Но тем не менее, вот ваша духовность привлечет вот такого волшебного партнера. Возможность обучения, возможность раскрытия еще массы каких-то знаний, о которых еще вы не знаете даже. Но они будут для вас очень благостны. Потому что паж жезлов, начало. Финансы. Работа. Востребованная работа, любимая работа, мастерская. Возможно, будете обучаться чему-то и получите возможность обучения. Возможность работы для многих появится. Такая возможность. И вы будете очень рады. Вы востребованы, ваш труд востребован. Подписчики, поклонники, болельщики, зрители, ученики, единомышленники, друзья, партнеры. Вы нужны, вы важны. Главное, давайте себе отдых по этой карте. Вы в своей мастерской готовы находиться и днем, и ночью. Будете весь этот месяц. Пустые надежды. Отдохнуть и ничего не делать захочется очень многим. Уединиться у себя дома, поехать домой, сделать себе отдых. Вот появиться где-то в доме родных. Подумать, поразмышлять, посомневаться,
наверное, отключиться от всех. Возможно, какая-то усталость уже есть. Но вы в любом случае осознаете, что как бы трудно и сложно не было вам, у вас есть шанс раскрыть себя в каком-то проекте, в каком-то деле. У вас есть возможность. Возможность эта вам дана через пажа жезлов. В любом случае вы будете это осознавать. Где-то интуитивно, где-то ярко. У каждого из вас своя эмоциональность, своя интуиция. Но это да, вам будет дан шанс. Так что посидеть не удастся где-то. Спрятаться от всех не удастся. Новая волна, конечно, не удастся. Вы посмотрите, есть партнер, который зовет, который выстраивает с вами планы, который хочет, чтобы вы были рядом, тянется к вам через океан, и вы выстраиваете новые планы с этим партнером. Перспективы есть, исполнение желаний, и стройте новая волна. Жезл вы держите, вот он ваш паж, и это только вам во благо и в развитие. Начинайте проект, поступайте, учиться, выстраивайте свой успех, выстраивайте планы относительно бизнеса. Возможно, вам придется переехать или уже пришлось переехать. Не бойтесь начала, самое главное. Романтические отношения, милые рыбки, для вас. Полная чаша, вы радуетесь, купаетесь в любви. И вообще для вас вот то, что у вас есть в личной жизни, это ваше достижение, и это то, к чему вы себя привели. Вы раскрыли себя в отношениях. Вы радуетесь тому, что вы можете радоваться вот каждому своему успеху в любви, в творчестве. Любовь — это творчество для вас тоже, да. Но в данной ситуации вы выстраиваете, вы радуетесь своим победам. Хочу вам сказать, что у вас такой же партнер. Девятка чаш. Он радуется тому, что вы есть, тому, что с вами можно вот поделиться и любовью, и творчеством, и есть вот какая-то взаимосвязь, но в этой паре каждый из вас лидер. Каждый из вас выстраивает свой творческий и любовный успех. В каком-то плане вы гармоничны, вот по этой карте. Каждый из вас очень самодостаточен, очень самостоятелен. Окончание. В поиске гармонии вы ее найдете. Вот настолько вы высокодуховны, моя хорошая, недаром у вас в отношениях идет отшельник. Вы даже в глубине души, в каком-то своем единственном одиночестве, вы все равно понимаете, что в партнерстве счастье, в поддержке счастье, и вообще счастье в том, что вы есть, что рядом с вами ваши близкие партнеры, друзья, любимые люди, и счастье в реализации. Вот, очень гармонично. 9-10. Для вас это, с одной стороны, и окончание, но с другой стороны, вам нужно выстраивать планы, вы это делаете по тройке жезлов, наслаждаетесь моментом, вы достигли, вы раскрылись, у вас есть любимое занятие. Судя по вот этим пока картам, я вижу, что вы истинно счастливы. Посмотрим, в чем же будет радость для вас. В поиске вы не останавливаетесь, вы определяете для себя новое направление. Есть какое-то предложение, возможно, есть какое-то предложение, потому что паж жезлов, значит, новое направление какое-то для вас. И недаром здесь у вас все-таки тройка жезлов есть. Это партнерство и это задачи, которые вы выстраиваете перед собой, вкладываете в них энергию. Для вас будет, возможно, сложно сделать выбор, но ваша вот эта духовность, она вам поможет. Вы поймете, что для вас важно, милые рыбки. Тут даже сомнений быть не может. Вы всегда выбираете радость души, и всегда правильно для вас именно то, что вы чувствуете интуитивно. В чем будет опора? Очень харизматичный у вас будет партнер, и вы сами себя, кстати говоря, будете чувствовать себя вот так, ярко, твердо, мощно. Вы будете понимать, что нужно строить планы долгосрочные,
И здесь будет еще предложение. Вот вы попадаете в зону воздействия какой-то очень серьезной организации, которая вам предложит контракт, возможно. И для вас, вы должны понимать, что это поддержка. Это поддержка, и вот раскрывайтесь в этом направлении. Очень мощный партнер, яркий, возможно, малоэмоциональный, но он является как защитой для вас. Он является вашей поддержкой. Смелое решение этого человека во многом для вас определят вот принятие решения важного в вашей жизни. Подарок. Возможность обучения. Вот по этой карте я могу сказать так. Вы, во-первых, получите важную информацию, и это для вас просто будет сюрприз. Во-вторых, вы получите важные документы, а в-третьих, вы получите возможность учиться. Не бойтесь быть учеником в этом месяце. Это очень будет ярко. Второй паж и начало, и оно очень гармоничное. Хорошие карты, которые вас будут настраивать на результат. Тем более вот вы попадаете в зону вот такого мощного человека. Это, возможно, и руководитель учебного заведения, возможно, это руководитель вашей новой работы. Но, тем не менее, это ваш, возможно, партнер по бизнесу, но, тем не менее, это вам будет только в опору, только в поддержку и в раскрытие еще какого-то очередного вашего таланта. Итог. Рядом с императором ложится карта «Мир», гармония мироздания. Заканчивается виток, итог, начало. Начало нового периода вашей жизни и выход на новые энергии развития вашей души. Открытие еще какого-то одного потенциала. Вселенная с вами. Она открывает перед вами границы. Переезд, переход, перемещение. Все вам во благо. Как бы трудно, возможно, ни было для многих. Бывают и сложные моменты при переходе, переезде. Но это того стоит, милые мои рыбки. Карта выбора. Карта выбора. Двойка мечей. Совет Вселенной. Прислушивайтесь к своей интуиции. По этой карте вы будете иметь возможность или остаться на том уровне, на котором вы были. И это стабильность определенная. И будете делать то, что вы привыкли делать. Будете заниматься тем, что привычно вам. Оставаться в том месте, где вам привычно, с теми людьми, где вам привычно, или принять от Вселенной тот меч, который вы взяли изначально. Это уже двойка мечей. То есть что-то у вас было, вы просили у Вселенной обновления, вам дали туз мечей, вы берете этот туз мечей, и в это время вам вот становится вот так страшно. А начинать ли? А идти ли вперед? А двигаться ли дальше? Может быть, не стоит? Но это связано все-таки с обучением, с информацией, с новым чем-то в вашей жизни. И думаю, что вы примете правильное решение. Карта трансформации, карта смерть. Старое уходит, и в вашей жизни наступает рассвет. Нужно прощаться с собой старым, милые друзья, и начинать вот так идти вперед, как эти два пажа. У вас очень обновляющий вас месяц, мои хорошие. Я очень рада, что вот так приходит новизна в вашу жизнь, обновление, перемены. Они вам только во благо, радость, наполнение вас.
Это волшебно, когда вы ощущаете, что вы можете что-то в этой жизни попробовать, того, чего вы раньше не пробовали. И делать, и обучаться, и жить как-то даже по-новому, по новым правилам, в новом направлении, общаться с новыми партнерами. И тут все-таки творчество я вижу, и чувства. Вот чувства, которые наполнят вас. Возможность подучиться, возможность получить информацию, поступить. Но это работа, которая принесет вам успех, которая принесет вам известность, необходимость вашу партнерам, болельщикам, вашим клиентам. 8 пентаклей здесь не зря в финансах. Милые мои дорогие золотые мариупольцы, рыбки. Разнесло по миру, разнесло и по близким, по родственникам, вас по всему свету. Я для вас беру еще 2 карты, и для всех рыбок тоже. Они будут вам в помощь в том, что Вселенная всегда с вами, и она дает вам напутствие. Что проработать? Давайте посмотрим. Прорабатывать нужно вот то, что вы иногда хотите накапливать. А вам нужно понимать, что бы вы ни накапливали, оно вам только во благо, но нужно иногда вставать с этого кресла и понимать, что на одном накоплении не останавливаться, на одном накоплении не стоит вся жизнь. Вы развиваетесь, вы двигаетесь вперед, а это значит, что нужно начинать новые проекты, но при этом исполнять свою мечту. Не забывать о том, что у каждого из вас должен быть свой дом, у каждого из вас должно быть свое место, которое будет для вас защитой. Но при этом идите в новое, начинайте новое. Рано или поздно вот это место, о котором вы мечтаете, это мастерская или дом, в котором вы живете, место, недвижимость, кабинет, в котором бы вы хотели работать и накапливать силы и энергию, рано или поздно они у вас обязательно появятся, и вы будете вот наслаждаться накоплением и дальше, работая и понимая, что вы дальше будете развивать и раскрывать себя в накоплении сил, энергии, мощи, красоты. 4 пентаклей – это еще и ваше здоровье. Заботьтесь о своем здоровье. И это рано или поздно приведет вас к финансовому успеху. И совет Вселенной. Отстаивайте свои интересы. Не бойтесь заявлять о себе, не бойтесь говорить о том, что вы хотите. Это карта, которая говорит, как бы трудно ни было, вы индивидуальны, вы добились правды, вы добились результата, и как бы сложно ни было, у вас есть на что опереться по 9 жезлов. У вас есть энергия, у вас есть ваша сила. Вы вкладывали очень много энергии. И отстаивайте свои права, как бы сложно ни было, вы их достигнете. И опять же, 4 пентаклей. Знайте, что вы для себя крепость, потому что 4 пентаклей – это ваше здоровье. И все, что вы потом будете создавать, это и есть ваша крепость. Боритесь, идите вперед и радуйтесь каждой вашей победе. Вот по вот этой карте, по 9 жезлов. Наслаждайтесь каждой вашей победой. Возьму еще одну карту. Королева чаш. Вот о чем я вам говорю. Как бы вы ни заботились о том, что нужно накапливать и отстраивать, и добиваться материального благосостояния, да, вы заботитесь, вы знаете, что я хочу вот получить финансовое подтверждение, хочу получить материальное подтверждение. Тем не менее, благодаря тому, что вы будете укреплять свое здоровье, а ваше здоровье укрепляться будет только через проявление вашей эмоциональности и вашего таланта. Вот если вы будете
вот этот фонарик вашей любви и творчества, освещать этим фонариком пространство, то, конечно же, вы и отстаивать будете этим и свои интересы, и показывать людям, что вы можете добиться результата. И вы будете очень устойчиво себя ощущать по 4 пентаклей. Я вас всех очень люблю, дорожу каждым из вас. Всем кусочек моего сердца. Знайте, что как бы трудно ни было, всегда это только вам во благо. Перемены всегда приходят только во благо. Значит, вы достойны этих перемен. Значит, вы важны для Вселенной, и она вас выводит на более высокий уровень, на более высокий вот, статус ваш, духовности и раскрытие вашего таланта. Люблю вас всех. Приходите на расклады, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока-пока.